Аленький цветочек Али Федосеевой. Иду с гор через буковые леса. Стою на опушке, где когда-то стояли замки, лаяли псы, надрывались трубы. Деревья тоже когда-то ходили, они пришли к нам оттуда, куда идем и идем, мы никак не можем дойти. Деревья устали и стоят разочарованные, они ожидали большего. Ныряю в речку, в глубокую заводь, на воде листья, на берегу камень, сестрица Аленушка. Голова под водой, почти у поверхности, лицом к солнцу, узнаю, откуда пришли деревья. До слез хочется уйти. Пробираюсь сквозь тяжелую лесную думу. Трасса, машины, лица. Осень, женщина в белом, анестезиолог. Машины навстречу, машины вслед, сигнал, визг тормозов, черный след на асфальте, шофер держит палец у виска, вряд ли застрелится, наверное, у него дети несчастные. Около дома на лавочке бабушки под ивою ругаются, машут кошелками. Лениво думаю, не ругайтесь, милые, ведь жизнь это не навсегда. Солнце на лоджии, паркет, мухи дремлют на абажуре. Книжки на полках, подобранные по цветам. Мои куда-то ушли, на голом столе клубника в бледной тарелке. Пастернак очень похож на Лермонтова, взгляд из-под лобья. Утекаю в ушедшие года. Конец марта, одичалые деревья, необжитая деревушка, сундук на поле в куче мусора. Железная кровать с шарами, вовек из нее не выбраться. Март тягучий и бесконечный, насквозь пропахший хлоркой. Март очень провинциальный, мне его жаль, заодно и себя. Мама побелела комнаты и ушла радостная, довольная. Первый день на родине, на их родине. Пахнет и звездкой, на полу белые пятна, на столе две тарелки, одна прикрыта газетой, другая тарелка черная, как толь, радио. Есть не хочется, не верится, что радио когда-нибудь заговорит, не верится, что кто-то зайдет в мою комнату, даже не верится, что вернется мама. Побелили дома на главной улице, белые пятна на асфальте, дома больницы, люди куда-то ушли, и неизвестно, вернутся ли. Бреду бильярдную, стук шаров, червонцы из рук в руки. Иван, здоров, ну как, теща? Нормально. Звуки неживые, выбеленные. Осень уносит маленькие дома и заборы, подвальчики с вином, бабушек и скамеечки, и семечки. Скоро весь мой одноэтажный город утечет и сгинет, и будет возвращаться ко мне, пробившись сквозь черно-белый сугроб веточкой вербной. В парке фотографы бездомные, идти некуда, все снимаются. Фотографы надежней календарей, зеркал и часов. Если старого нет, а на его месте стоит молодой, значит, ушла эпоха. Моя эпоха. Так и есть, молодой, весь в варенке и манке, не мое. Все фильмы отсняты, бобины на полках, люди в халатах меж стеллажей. Осень. С витрины фотоателье смотрит Мадонна, тигры на снегу. А когда-то отсюда смотрел на меня молодой Кадочников в фуражке под перепелку с резиновым козырьком. Эти фуражки любили вратари. Яшин. Факелы на стадионе, все прыгают, обнимаются, целуются, будто Пасха, Иисус воскрес. Лайма Вайкуле, Раймонд Паулс в объятиях, вернисаж в мини-одеждах, Литва без бензина, на крышах Таллина трубочисты в цилиндрах, дюны, домик с красной крышей, ели, печь в белых плитках, стерильно,
У нас все по утрам пьют кофе. Эстонский язык. Гласные плавятся гласные, а у нас осень. Стадион пуст, прожектора в осколках. Меж пустых рядов бродит пес и лениво катает носом бутылку. Звон. Приборов не надо, трясет планеты. Пес с расшатанной генетикой. Депутаты, невзирая на осень, и лица мордобойствуют. Есть интеллигентные от общественных, лишь бы народ был счастлив. Народ пьет осенний сад. Неделю голова полна запахов. Леса, дачи, дачные улочки, пузырьки из-под одеколона, съезды. Сны с разбойниками, улицы прямые, пусты, с разгона со всех сторон врезаются в белые скалы, те пока стоят. В одной руке у меня газета, в другой сказки, включенный приемник у ног. Осень. Андерсон. Сказки. Мюнхен. Желтая машина с белой надписью «Краски». Чегем. Сельпо. Скалы. Из темной вселенной азбукой Борзе Аля, Аля, Аля. Что привезти тебе, доченька, из стран заморских? Привези мне, батюшка, аленький цветочек. Аля Федосеева, радио «Свобода». Банки, тресты, мафия, рынок, Солженицын, куда идти России другим? Максимов с континентом под мышкой, Синявский прогуливается с Пушкиным по берегу Сены. Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Привези мне, батюшка, аленький цветочек. Саддам Хусейн, гроза империализма. Палестина, площадь Тяньян-Мень. Валенса на чугунном коне, на привозе в Одессе бендюжники сплошь коммунисты, место доходное. Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Суверенитет в составе. Президент Узбекистана. Пообносились бабы Малявина. Чернобыль. Черны березы Есенина. Аля Федосеева, радио «Свобода». Дубы на даче, кабаны роют столбы телеграфные, коты в отчаянии, помойки в прошлом и сказка из прошлого «Зерно России». Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Убили меня, богатый был, ограбление. Патриархи выразили сожаление, священники в горе, стреляют в корреспондентов. Патроны вышли. Телеграмма Хусейну. Вышлите обратно наши снаряды авангардные. Некоторые в субъекты не вышли из-за малочисленности. Базары закрылись. В каждом подъезде, в каждой квартире бушуют рынки. В Амстердаме тюльпаны. Подслушивающие устройства глушатся разговорами о мануфактуре, колбасе и селедке. В Мюнхене бастуют люмпины. Пенсия крохи, 1000 марок, разве что долететь до Гавайи, устроить съезд, переименовав его в конференцию, не дожидаясь консенсуса, выработать генеральную линию. Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Картина Врубеля. Мефистофель верхом на саранче. В комитет по гигиене хлынули деньги на духи сингапурцам. Жена Нельсона Манделы окружила себя головорезами. Соуэтто порядок, черные режут черных под лозунгом «Долой белых». Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Забывчивые империалисты.
В Афганистане войну не объявили, некогда было. Плели интриги, 1 000 000 убили, 2 ранили, 3 разогнали. Бедные советские мамы, их дети поют о бывшей пустыне, ныне сплошь зеленой. Литва, воспоминания об Афганистане. Убили, спели, спели, убили. Вначале было слово, а слово было больно. Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Шахтеры устали от страны и от угля. Хорошо не успели уничтожить буржуя последнего. Империалисты кормят здравомыслящих, победителям от побежденных. Всем, всем, всем на охрану гуманитарных посылок. Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. Крестьян наделили землей, и рухнула перспектива. Фабрики трудящимся, рабочие акционеры, могильщики пролетариата, ясени ростом с крыжовник надышались воздухом из кожи. Что привезти тебе, доченька, из стран заморских? Привези мне, батюшка, аленький цветочек. Аля Федосеева, радио «Свобода», Мюнхен. В России снег, в Мюнхене дождь. Пивные терпеливо ждут путча. Аля в белой шубке, замшевая сумочка, сумочка с бахромой. Соборы, как невозможность вернуться к далекой часовенке. Боже, упокой душу сыночка Коленьки. Запах ржаного хлеба, с мороза к печке. Здравствуйте, здравствуй, милая. Фройлен чем-то расстроена? Нет, просто дождь, потекли ресницы. Вы очень внимательны, Гер, прохожий. Я тоже была когда-то прохожей. Столбы, провода, права человека. Аля, Аля. Привези мне, батюшка, аленький цветочек. Аэрофлот, совместные предприятия, менеджеры, конвертируемость людей, туман, гололед, духи северное сияние. Аля, Аля, Аля. Букинист Жора из Пролетарского района, он очень большой и сильный. Несмотря на это, очень хитрый. Он не читает газет и сказок, не слушает радио. Он важно произносит «Доде». Привет, обрек. Лучше гор могут быть только деньги. Ну, а девушки потом. Жора не дурак. Думаешь, если Жора на отшибе, значит, он в прогаре? Нет, брат, в пролете те умники, что в центре. Меняю пролетариям водку на книжки. Пошел необратимый процесс. Обмена духовности на дух. Вот персидские миниатюры, бутылка водки. 7 томов Доде за 3 бутылки. А рекетиров не боишься? Да я для этих беспредельных рож бабушка с семечками. Трясут цеховиков, вот у кого книжки от Талмуда до Пикуля. И материальное, и духовное, и человек посередине, и вышибалом никакой мороки. Все на месте, все по высшему разряду. Сервис. Давай, звери, лучше расхумаримся, а то у меня со вчерашнего легкая абстиненция. А голова ведь не для того, чтобы болеть, и не бежать же с ней в степь, как тот парнишка с фабричной заставы, или орленок, и, найдя белогвардейский клинок, спеть напоследок «Вот прилетят орлы, да настучат беркотом». Ничего себе, хрен со спичками, на кого они рассчитывали? Они будут коржики лопать, а я им амбразуры закрывать. Лично я шкурник и не позволю свою драгоценную шкурку. Или пограничник, я бы в пограничники пошел, и учить меня не надо. А там наши рядом на границе тучи ходят хмуро, вроде над моим магазином они, тучи, лопаются от веселья.
Прошли пионеры, привет мальчишу-кибальчишу, а мальчишки-бальчишу полз к своим буржуинам. Пароль при переходе «Мальчиш-плохиш». А там уж машины, бабы, не чета нашим выдрам, без тумана, но в штанах. И никто в дверь не ломится и не выламывает, мол, здравствуйте, Георгий, рассвет уже полощется, а не тунеядец ли вы? А может, какие книжки у вас имеются? Я ваш участковый Пименов. А еще лучше не трудовые доходы. А ну посмотрим вашу кроватку, а коврик, небось, туркменский. Одному ведь не углядеть за всем, а тем паче за собственной жизнью. Оглянешься назад и досада. Живой не отдал ее за идеалы призрака, давным-давно бродившего по Европе. Одна голова хорошо, а две лучше, а коллективные головы совсем хорошо. Вот написали тут на вас с ошибками, правда, а все понятно. Ну ты чего, мужичок? Что, не видишь перерыв? Да ты чего, чердак, что ли, протекает? Это не буфет, а, слава богу, книжный магазин. Что? Маркес с Айтматовым? Так бы и сказали, а то размазываешь сервелат по шоколаду. Волоки. Клиенты мои совсем ошалели. Выпить ему, видите ли, потом скажет закусить, а потом одень, обуй его, тоже мне сын полка. Люблю я их, обрек. Простота и есть высшая интеллигентность, как сказал Кайсын Кулиев. Что не так, зверь? Ну, если что не так, то дернем, а если так, клюкнем. Будем счастливы, все остальное приложится. Что есть жизнь, а, зверь? Хочешь в 9 словах? Наша жизнь есть то, что мы думаем о ней, сказал Марк Аврелий. Считай, что и мой мухур под его словами. Книги, брат, это друзья, помощники, я бы сказал, за которыми далеко бежать не надо. Они всегда под рукой и всегда помогут. Ну что, по второй? Вот мерзавцы, что с ними построишь? Разве что второй Беломор-канал. Точно с шанхайского крана плеснули. Там у них лужа библейская, может, с нее самой подмолодили водочку. Не горюй, зверь, гляди веселей, как говорил Уильям Джейм. А что говорил Уильям Джейм? Не знаешь, обрек? В горах таких книг не бывает. А он говорил: если вы опечалены, вы не сможете сразу развеселиться. Но если вы будете сидеть, двигаться и говорить с веселым видом, вы невольно воспрянете духом. Вон, гляди, сколько мерседесов вокруг, не наши лягушата. Гляди, радуйся. В машине телефон, алле, кабак, хочу жареных галушек, скорость оплачивается, и несется человек с подносом. А школьниц у вас нет случаем, а? Зверь согласился бы на жизнь такую. Но вначале штаны нормальные приобрел бы, а, зверь? Только не надо протеккера, согласился бы. Знаю я вас, грустных пингвинов, небось дорветесь, потом не оторвать вас никаким тоталитаризмом. Сейчас, зверь, тут какая-то шкура пришла, может, с чем интересным. Шкура одета в ситцевое платье. У меня слабость к ситцу. На человеке ничего лишнего. Глаза. Достоевские. Бедные люди. Беременна. Держит за руку дочку. Дочь стесняется, прячется за маму. Мама смущена, будто деньги просить собралась. Громадный Жора восседает за столом, вокруг книжки, фотомонтаж «Мы при культуре». Большие руки на столе вялые. Я не представляю в этих ладонях спелой вишни. Вы не взяли бы
Достоевского. Я с дочкой в магазин пришла. Дай, думаем, зайдем, может, возьмут. Мы никогда ничего не продавали, а тут дай, думаем, зайдем. Конечно, возьмем. О чем разговор? Двери тихонечко затворились. Через витрину вижу кусочек тротуара и две сестры, мать и дочь, бережно несут третьего. Осень. Ну, привет, Жора. Пошел и я. Домой надо. Зверь. Но ведь так не делается. За это раньше резали. Ты ведь законы знаешь. Двое торгуются. Подожди, посидим. Приговорим еще пузырь. Привет, Жора. Не могу. И несусь вслед ушедшим. Что ты хочешь? Купить Достоевского. Купить Достоевского, купить Достоевского. Тьфу ты, затараторил. Ощущения перемалывают слова, уничтожая их, будто курица переваливает. Догнал. Не знаю, что им сказать, как с детьми. Смотрят мать и дочь. Картина Брюлова «Итальянский полдень». У женщины и винограда общая суть, удивление, недоумение, неприятие. Может, не будете продавать? Да нет, мы продадим, мы уже читали. Пришел Достоевский. К большим нельзя прийти, они приходят сами, продают книжки. Господи, прости меня, беса, мы все равно продадим. Хотите, купите вы, только подождите здесь, а то у меня муж ревнивый. Сижу в песочнице, жду. Прогуливаются вороны, такие мудрые старушки, а русский язык, озон над головой на высоте недоступной, ковыль, кони. Недоумевает Толстой, почему я верхом на лошади. Наташа Ростова, дочь Достоевского, нежные руки на усталой голове. Осень, песочница, вороны, двое первоклашек в школу. Говорят, Нинка уличная, врут, она за деньги шлюха. Заборы в железную клетку отделяют дома жилые от детского сада. Оградили, наверное, чтобы во дворик не сели перелетные птицы. Корявые обломанные деревья, по узкой дорожке катит старая серая детская коляска. В ней 10 книжек Достоевского в сером переплете. За ней 2 сестры, мать и дочь, бережно ступая, несут третьего. Тел не видно. Глаза. Осень. Гутузо. Не знаю, что и сказать, как с детьми. Сую червонцы и, прижимая к себе книжки, бреду домой. Осень. Кончились сигареты. В магазине при виде книг кинулась ко мне очень интеллигентная женщина. В испуге прочитала фамилию автора, жалостью посмотрела на меня материнскими глазами, и какая-то силища приподняла и отшвырнула ее в сторону. Осень, солнце на балконе, мухи спят на абажуре, клубника на бледной тарелке, день по капле утекает в осень, и осень втекает в день. Пришла мама, сидит на детском стульчике. Моя мама, моя дочь, моя старенькая белоголовая дочь. Я глажу и глажу ее по голове. Виноват, она состарилась без моего присмотра. Осени одна за одной, то купчихой, то старухой с клюкой, золотой девой, хилой девочкой. Осень, проигрыш в тотализатор, ускакали кони, деньги в окошко. Смотрю на серые томики и думаю о моих дочерях в Мюнхене, в пролетарском районе, в собственном доме и о сыне-букинисте
Русь — золотое блюдо, а в блюде том золотые книжки, любовно одетые в серые одежды.